74 ученика. Возьмем. Малыш, белый На руку родителей.

И автомат отпустит, вообще сюда. И вообще до... Так, миша, миша. Так, Ты видишь? Так то есть. Она подобрешь. Ты должен mm -hmm. опять, корректировать движение мишень. Все. От тебя. Из меча. Что ты творишь? Берем. Добавим. Поехали, дедушка. Братан, 9 секунд. Товарищ Денисов, 10 секунд. Повторяй. Роджу, так, да. У тебе була скучність на «хорошо»? Понятно хорошому. На цій навчальній точці я навчаю особовий склад правильно та швидко готуватися до стрільби з різних положень. Це лежачи, стоячи. Також навчаю їх розбирання. Під час дійшного порядку. Саме найголовніше, я хочу виховувати у своїх солдатів впевнені дії на вогневому рубежі. Може краще, звісно. Давайте ще можете так. Хочеш ще раз прогнати? А ну, давайте подивимось. Я не знаю, я не встановлю. На даній навчальній точці я навчаю особовий склад правильно та швидко готуватися. До стрільби з різних положень, стоячи з коліна лежачи та розряджати зброю під час дій пішого порядку. Но саме найголовніше, я хочу виховувати у своїх солдатів впевнені дії на вогновому рубежі. Роткі мій! Вон я, вон Поражение! На запобежник ставь! это не наши проблемы. Почему? Почему? Он специально его поставил. Собственно. Там это все не могу по Ираку. Припали. Внимание, змина разрушена. Внимание, смена. Автомат. Когда ты проверяешь автомат, Ого, Азмина. Ноги вместе. Знаешь, вот под вашим полупопием. 12. Я еще раз говорю, ваше колено должно... И сесть на, поудобнее Это на удоб, пятку. Не сидел, тебя не Сегодня на полигоне бригады отпрессовываются Планові стрільби виконуються перше а право навчальних стрільб за КСМС 4. Підрозділи спального вузла зв'язку ремонтної роти, роти матеріального забезпечення та роти радіаційних хімічного захисту. Відпрацьовують планові стрільби, виконують нормативи з вогневої підготовки, вирішують інші питання, пов'язані з вогневою підготовкою. Заняття проводяться щотижня, Підрозділи працюють згідно графіку, встановлено в встановленому бригаді. Так що це планове заняття, нічого особливого. Заняття будуть проводити в день та вночі з використанням приладів ночного бачення та інших можливостей стрільби зі стрілецької зброї. Начальник відділення бойової підготовки військової частини 1126, майор Савченко. Ім'я? Віктор Вікторович. Савченко. Четвертий. Прицел. Прицел. Да. да. Под этим не сейчас. надо сейчас Два беглым огонь. Вот, Держи, сейчас скажу быстро. Больше двадцать. Да, если структивы типа, больше не поставлю 20, то Слышишь меня? Дмитрий. Стоп, отставить. 0,18. Отставить. Левее 0,18, так точно. Левее 0,18. Угонь. <соскорить <соскорить готовность> ускорить готовность. Ускорить готовность. Теперь как нет, перед камерой я не буду ничего говорить. Здесь происходит контрольно комплексная 71. Так, 13, 71. да, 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 Черга вытрята два. А вы пока сюда. Там пусть они занимают. Норматив номер один на наложение повязок на. Э, на левый или правый глаз на, это выполнение умов. Нет, можно я стану? Ничего страшного. Давайте, давайте. давайте сначала. Давайте сначала. Еще. Так, что это так? Учебная точка, но военно-медицинская под... подготовка, отрабатывание. Зи, мы проводим занятия с военно-медицинской подготовкой. Да. Да, вот это тоже такое и зло. Хорошо, спокойно, человеческим да, языком. Да, чем нормально, на этом... ничего не надо. Если вам удобнее будет так, то я могу поддержать, или так не будет. Так, я даже не знаю. Как... Скажи двух словах, что вы тут делаете. Да, что отрабатывается именно на дворяне первой медичной допомоги. При... Ну, Лучше знать, что вы это делаете. Да. Значит, здесь мы отрабатываем... На нас смотреть. Еще раз. Так, держать как кони. На учебной точке по военно-медицинской подготовке на верхнюю или нижнюю конечности наложение повязок, останавливающих кровотечение. Ну. В данный момент сейчас солдаты тренируются и по, на, на, тренируются на время на, накладывать шкут на нижнюю поверхность, на бедро в, в том числе. Сада ваша. Или... Значит, я, я сам инструктор зенитно-ракетно-артиллерийского дивизиона, старший сержант Папу. Татьяна, спасибо, спасибо. не больно Индивидуальный перенадлежащий пакет Находится в нем Стерильная резиновая прокладка Спасибо.